Всем привет, меня зовут Андрей, и сегодня у нас с вами на обзоре печь-камин компании Aisin серии V10 мощностью 10 киловатт. Печь изготовлена из котельной стали толщиной 4 мм, выполнена в строгом классическом стиле, что станет украшением для любой вашей гостиной. Итак, давайте посмотрим, из чего состоит печь. Значит, представлена она жаропрочным стеклом от компании Robox. Это немецкий производитель. Заглянем внутрь. Очень интересно реализован механизм открытия и закрытия двери. Это уникальная разработка инженеров компании. Дверь закрывается довольно тихо и плотно. Механизм запирания двери с доводчиком на пружинном механизме. Далее, что представляет из собой топочная камера? Значит, топочная камера выполнена из футировки, которая является толщиной 14 мм, 4 мм плюс 10 мм плюс 4 мм. Сама колосниковая решетка выполнена из металла толщиной 8 мм. Значит, в печи реализована система как дожига вторичного вида топлива, так и система чистое стекло. Значит, каким-то образом она у нас регулируется. Вот этой ручкой мы регулируем систему чистое стекло. Таким образом, воздух, заходя холодный, проходит через топочную камеру и попадает на стекло уже прогретым. За счет этого у нас стекло остается всегда чистым. Значит, горение мы регулируем другим регулятором, вот этим вот. Просто перемещая заслонку, открывая или закрывая ее поддувалом. Система распределения температуры в топке позволяет равномерно отдавать тепло по всем поверхности печи камина. Также у нас в печи имеется отсекатель пламени съемный, соответственно, тоже, что позволяет стеклу оставаться более чистым. И очень удобный угольный ящик, то есть выполненный из довольно толстой жаропрочной стали, поэтому его не повезет ничего, то есть достали, почистили, очень это удобно. Значит, сама печь оборудована конвекционными каналами, благодаря которым прогревается помещение, то есть они находятся по всему кругу, соответственно, сверху и сзади. Выход под дымоход диаметром 150 мм с правильной сборкой по конденсату, что позволяет избежать образования конденсата на внешних стенках дымовой трубы. Предусмотрена возможность подключения воздуха извне помещения для лучшего качества горения, сохранения кислорода и тепла в помещении. Печь оборудована керамогранитными вставками, которые при заказе могут быть выполнены в любом цвете, то есть которые соответствуют вашему интерьеру, и эта печь прекрасно впишется в ваш интерьер. Немаловажно, дверь оборудована керамическим уплотнительным шнуром производства Италия, что позволяет отходящим дымовым газом уходить именно в дымоход, не попадая в ваше помещение и не наполняя его угарным газом. Сами размеры печи довольно небольшие, то есть печь эргономичная. Даже если вы не планировали установку ее где-нибудь в дачном домике или еще где-то, она прекрасно впишется в ваш интерьер. Значит, высота данной печи составляет 1130 мм, ширина ее 500 и глубина 550 мм. Печь довольно качественная, сделана очень хорошо, все на своих местах. Мне нравится. 100 котлов бай. Создаем и поддерживаем тепло.